Цена поездки. Итак, давайте честно, Суздаль не самый бюджетный город, особенно если питаться и жить в комфортных местах. Проживание в 2 отелях, итого на 4 суток для нашей семьи, вышло в 66 тысяч рублей. Питание в кафе и ресторанах за все дни около 25 тысяч рублей. Продукты в магазине в районе 3-4 тысяч. Музеи и активности. Вход в Спасо-Ефимьев монастырь 1400 рублей. Музей деревянного зодчества 1200 рублей. И прогулка на ладье по Каменке 3000 рублей. А также была смотровая на колокольне 400 рублей. Итого 6400 рублей. Если суммировать, средняя поездка на 5 дней для семьи с 2 детьми около 100 тысяч рублей, включая проживание, питание и все экскурсии. Сувениры мы не считали, так как это уже дело лично каждого.